за три тернистые дороги я отучилась мыслить бытом. За четверть медленного века нашла в себе достаток сил не верить бреду с телекрана, но вижу сквозь очки тот мир, который серостью так и веет, мертвее делая людей и злее. С каждым воскресеньем становится монах и бес, но если ты все еще трезв, то линзы розовые сбрось, увидишь истину состава. Овации здесь скрежет спиц. И не устал ли твой рассудок от фраз из лести, небылиц, летящих без конца на нас с инфоплатформ, журнальных масс, состав которых сладкий мед, в ушах залитый словно ртуть, как путы сжал правдивый звук. Но крики вспыхивают вновь, и втору грех не отбелить. Повтор истории избежен, но мазохизм у нас в крови. Как хочешь ты, кричи, ори. Бросаю фразу я за фразой, и бой часов ровно стучит, отмеривая час за веком, как люди терпят все до дна. Волну негодования давит наша страна. А вдруг она уже отобрана не нами? Мигают кнопки, писк, панель, горит мой мост, система тает, бред радости несет ТВ. Возвысятся атланты власти, затравят мыслящих на старте, и партия берет улов плавучих замков и утопий. Толпой мы победим врага, но только маски разберите, кто друг, кто враг и кто страна. Открытым выжить тут нельзя, и видит Бог, я не хотела гневить высокие умы, но клоуны пусть управляют машиной смеха, не страны.